Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни, мы поговорим с полковником юстиции Авророй Римской. Здравствуйте, Аврора. Здравствуйте. Имя редкое, Аврора, и вопрос поэтому просится сам. Почему вас так назвали? Мои родители носят фамилию Римский. Мама, большая затейница, в свое время решила назвать меня этим необыкновенным и красивым именем. А были проблемы с регистрацией? Я понимаю, это был Советский Союз, и достаточно жесткие были рамки. Проблемы были, но мои родители, они сумели их преодолеть. И а что, прям в ЗАГСе не хотели зарегистрироваться таким именем? Были сложности. Я, к сожалению, не знаю всех тонкостей, всех моментов этого действия, но, как рассказывали, что какие-то сложности были. А как вас называли в детстве? Меня называли Рима. Это мое прозвище. Мои одноклассники, люди, которые со мной занимались на других секциях, коллективах, как-то вот любили называть меня этим именем. Кстати, между прочим, и сейчас многие люди, видимо, фамилия все-таки передавливает энергетические имя, иногда ошибаются и также меня называют. Отзываетесь на Риму? Конечно. Это второе имя. Второе имя. А в семье, близкие, вот вас как-то зовут, может, более нежным именем каким-то? Как вас называют? Мама там, Аврора. Аврора? У нас не принято так какие-то нежности показывать. Мама называет полным именем Аврора. А какое было детство у девочки с редким именем Аврора? Детство было интересное. Я считаю, что мне очень повезло. В детстве я научилась всему, не всему, а почти всему, то, что имею сейчас. Я набрала большой опыт. В детстве я занималась в цирковой студии. Этому увлечению я отдала 7 лет. Если говорить о детстве, это большой срок. Конечно. Это практически моя отдушина, вся моя жизнь. И очень часто мне снятся сны, что я выступаю в цирке. Римская Аврора Викторовна родилась 8 января 1977 года в городе Большой Камень. После окончания средней школы поступила во Владивостокский коммерческий кооперативный колледж по специальности правоведения. В 2002 году окончила Сибирский университет потребительской кооперации и получила диплом юриста. С июля 2004 по октябрь 2007 года работала в прокуратуре Ленинского района города Владивостока. С октября 2007 старший помощник руководителя по связям со СМИ Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Приморскому краю. Награждена медалями за отличие, за безупречную службу 3-й и 2-й степени, нагрудным знаком «Отличник следственных органов», медалью за высокие достижения в службе. В 2016 году заняла 7-е место по итогам общероссийского конкурса «Самая красивая женщина России» от журнала «Русский репортер». Увлекается воздушной гимнастикой и восточными танцами. Замужем, сыну 27 лет, внучке 2,5 года. А где прошло ваше детство? Мое детство прошло в Большом Камне. И там была цирковая студия? Да, цирковая студия «Веснянка». А вы артистка какого жанра были в этой студии? Кто вы были? У меня был номер не знаю. «Пластический этюд». Если понимаете, что это, понимаю. Это столик на сцене. И гутоперчивая девочка. Да, гутоперчивая девочка. И второй мой номер – это воздушная гимнастка в кольце. Были и другие номера групповые, это было и клоунада, и какие-то танцевальные жанры, и дрессировка. Я прошла все. А почему это вас привлекало? Это достаточно труд тяжелый такой. Тяжелый. Вы знаете, в 6 лет, это было еще до школы, раньше в школу ходили в 7 лет, мама привела меня в местный дворец культуры на 1 сентября, и творческие коллективы показывали то, что они умеют. Мама меня привела на танцы, на бальные танцы, но тогда, как и сейчас, впрочем, всегда была проблема с партнерами, и мне не оказалось пары. Но я увидела выступление девочки, гутоперчивой девочки на столике в белом костюме. И я сказала, мне не нужны танцы, я хочу туда. И я просто загорелась, я хотела выступать точно так же. И со временем я действительно выступала на том же столике и в том же цирковом белом костюме. Потрясающе. Меня, естественно, трудности не волновали. Это была моя мечта. Тем более, что до этого момента я, смотря телевизор, увидела цирковое представление, где был номер, где клоунесса в костюме куклы с 2 клоунами
показывала немыслимые упражнения, и тогда я подумала, ой, я хочу так же. Но я даже не могла предполагать, что моя мечта так близко и скоро осуществится. Поэтому вот это был какой-то знак. Аврора, ну это не комплимент, а правда. У вас идеальная фигура, между нами говоря. Это цирковое детство или это генетика? Или это образ жизни? Я думаю, что это совокупность факторов. Это и детство спортивное, это и генетика, и это большая работа над собой. И работа по сей день продолжается? Конечно. Это образ жизни. Это образ жизни. А вот работа над собой, из чего она состоит сегодня? Вот чтобы держать фигуру, чтобы как-то выглядеть хорошо, чтобы быть в форме, в тонусе? Для меня это не работа. Для меня это просто жизнь, это делать то, что мне нравится, не в ущерб своему здоровью. Я занимаюсь физкультурой, спортом, у меня есть увлечения, которые постоянно меняются. То есть нет такого, что я постоянно занимаюсь каким-то одним видом спорта. Спросите лучше, чего я не умею, да. Вот. Сейчас, кстати, я возвратилась к воздушной гимнастике, то, что вот у меня было в детстве, я нашла себя снова там, нашла то, что потеряла, и мне очень это нравится. Ну, уже не гутоперчивая девочка, уже сложно, наверное, физически все это делать. Сложности есть, но навык остался. Навык остался, да. А что это вам дает? Мне дает это жизненные силы, мне дает это радость, это удовольствие от жизни, это маленькие победы, которые не могут не радовать. Адреналин некий? Адреналин. Адреналин, это большой адреналин, потому что воздушная гимнастика – это все-таки риск. Риск. Да, это сила, выносливость. Риск – это нужно где-то преодолеть боль, получить шишки, синяки. Ну, в общем, ну, это родные труд. говорят, мама может сказать, что девочка моя, хватит уже, хорош, Мама всегда так остановись. говорит. Она всегда напоминает, взгляни в паспорт. Посмотри в паспорт. Да. Вот. А нужно ли мне это, так же, как у меня еще одно увлечение давнишнее, это кинология. У меня есть собака, и вот когда я только мечтала о ней и собиралась завести, это большая собака, немецкий боксер, мама тоже была категорически против. Я говорю, ну, мама, ну это же я буду за ней ухаживать, мы же не живем вместе. Она говорит, я переживаю за тебя, я не хочу, чтобы ты страдала. Мама всегда остается мама. мамой. Так у вас такая большая собака в доме живет? Ну, это не очень большая собака, 32 килограмма. Всего лишь? Да, всего лишь. Это друг семьи, это член семьи, это кто вообще сегодня? Это друг семьи, это член семьи, это существо, которое дарит мне радость, это существо, которое меня любит, которого люблю я. Мы друг друга дополняем, я забочусь о нем, мне это нравится. Его нужно выгуливать, у него нет праздников, нет выходных, в отпуск не уедешь надолго, не бросишь, но это целая проблема. Ну, вы знаете, мне это нравится, вот вы говорите выгуливать, для меня это, опять же, удовольствие. Почему? Наверное, это связано с тем, что в моей крови есть гены людей, которые жили в деревне, в колхозе, занимались сельским хозяйством. Моя бабушка... Вы из крестьян? Да, я из крестьян. Не из Рюриковичей? Не из Рюриковичей, нет. И в детстве, мое детство тоже прошло в деревне у бабушки. Я пасла коров. Даже был случай, когда меня забодал теленок, уже такой взросленький. И, в принципе, мне это доставляет удовольствие. Я всегда думаю о том, что, наверное, вот где-то в крови потребность утром встать, там, на поле, да, на сенокос или на утреннюю дойку пойти. Ну, у меня вот собака. А почему юрфак случился в вашей жизни? Это было модно в то время? У меня было два желания, две мечты детских, когда был вот этот телевизор, где показывали фильмы. «Место встречи изменить нельзя», Анискин. Вот я смотрела наряду с цирковым представлением фильмы о следователях. И я не знала, кем же мне лучше стать. Клоуном или следователем? Ничего себе! Клоуном или следователем? Полярность. Да. Ну, учитывая то, что мой дед был подполковником МВД, для меня погоны это уже что-то значили, и потребность восстанавливать справедливость, какая-то нужность людям. Чтобы добро победило зло. Добро, да. В общем, интерес присутствовал. И когда встал выбор, какую профессию мне выбрать, я решила пойти в юриспруденцию. Почему? Потому что человек, имеющий юридическое образование, может работать в органах
тогда еще милиции. Я хотела следователем. Но потом уже немножко я стала разбираться в правоохранительной системе, и мой вектор, градус повернулся в органы прокуратуры. В общем-то, куда я и потом пошла работать. В Следственном комитете сколько лет работаете? С момента основания, с 2007 года. Он основался в 2007 году, СК? Да, он отделился от прокуратуры, стал самостоятельным ведомством в 2007 году, и в 2011 уже полностью как бы отделился, убрав приставку «при прокуратуре». А до этого я работала 3 года в прокуратуре. Кем? Помощником прокурора, ну и потом старшим помощником прокурора. Аврора, вы участвовали в расследовании достаточно резонансных дел, например, дело приморских партизан. Что это было за дело? Что это была за история? Вот сегодня с высоты прожитого времени, если так смотреть. Ну, я бы хотела сразу поправить вас. Поправляйте. Я не следователь и в расследовании не участвовала. Но моя роль в этом деле была. От вас мир узнавал? От меня мир узнавал, что происходит, причем это было очень активно. Вот в день, когда их задерживали в Уссурийске на улице Тимирязевской, вот даже сейчас я это помню, по-моему, даже 11 июня, я была в отпуске, но я вышла, потому что для меня это важно было, важное событие. И я, наверное, 5 пресс-подходов сделала для того, чтобы людям рассказать, что действительно происходит. Что это за история? Ну, я думаю, что люди об этом слышали. Единственное, что молодые люди, может быть, не все знают. Не Ну, все... это были, на ваш взгляд, обыкновенные бандиты или какой-то все-таки флер романтизма, робингудства некоего им общество приписывало, что они боролись с богатыми, там, со злом, с каким-то, вот прям герои нашего времени? С точки зрения закона и нравственности, это были люди, которые приступили закон. Они нарушили закон, они совершили преступления. Они совершали разбойные нападения, они убивали людей. Какой мотив был в действии? Это уже другая история. Они могли это как-то романтизировать. И в любую обертку это завернуть. Да, но это были достаточно взрослые люди, по 20-21 году. Вот. Но то, что они приступили закон и суд признал их виновным, это уже показатель того, что, в общем-то, это плохие люди. Никакие не Робин Гуды, не романтики. Не романтики. Да. Вас профессия деформировала в каком-то смысле этого слова? Каждая профессия накладывает отпечаток. Вот ваша профессия достаточно закрыта, вы работаете в такой правоохранительной структуре, не все, может, приходится говорить, что знаете, что-то нужно делить на 16. Наложила отпечаток какой-то на вас, как вы думаете? Может, вы стали меньше доверять людям? Нет, меньше доверять я не стала людям. Я реально смотрю на вещи. Какой-то отпечаток, не знаю, мне кажется, что в разные периоды это проявлялось по-разному. Сейчас я считаю, что я нормальный абсолютно человек. Может быть, я знаю больше, чем некоторые люди. Всегда ощущала себя чужой среди своих, своей среди чужих, потому что я говорю то, что не хотят, чтобы я говорила мои коллеги, да, потому что тайна следствия, да, но я должна его говорить в разумных пределах. И чтобы общество знало, да, чтобы да, следствию не навредить. Да, вот да, баланс да. какой. Вот этот баланс, вот эта вот поговорка Тончайший. «свой среди чужих», своих, чужой среди чужих, это вот. А свой среди или чужой среди своих, что прям бывает, заходите в кабинет и замолкают, коллеги? Нет, не то чтобы замолкают, но знают, что Аврора рупор. пришла что-то выведать. Что-то Так, выведать. Всегда же, когда следствие идет тихо, да, меньше вопросов, меньше каких-то, меньше обращают Меньше внимания, заявлений, да, да, заявления. меньше А там. когда мы трубим, начинают, может быть, какая-то Вторая какой-то же сторона тоже и контроль смотрит и со стороны думает. руководства. Вот смотрите, еще такой вопрос. Вы очень популярны в интернет-сети. И даже по каким-то опросам обошли Веру Брежневу, там, Полину Гагарину, каких-то еще наших поп-певиц. У вас есть ответ на это? Почему вы популярны в интернете? Вас любит аудитория интернета? Я думаю, что меня любит журналистское сообщество прежде всего. Та история, которую вы сейчас рассказали, это был некий такой конкурс красоты от популярного издания «Российский репортер», насколько я помню.
Причем он возник так спонтанно, неожиданно. Вдруг объявили вот этот конкурс, 100 женщин из России, фотографии, причем люди совершенно разных профессий, и стали проводить опрос. Почему я попала на 7-е место, я не знаю. Наверное, потому что Приморский край, он сплотился, и так как я все-таки от Приморского края была, да, решили, что наша должна победить. У меня только такое объяснение. Но вам это приятно было по-человечески? По-человечески, конечно, да. Когда тебя хвалят, разве это может быть неприятно? Доброе слово, как говорится, и кошке приятно. А вам часто льстят? Вы чувствуете лесть? Бывает? Я человек очень доверчивый. Если мне говорят, я верю. Может быть, это и лезть, но мне приятно. Какая прелесть. Где живут ваши родители? Мои родители живут в Большом Камне. Они на пенсии или чем-то еще занимаются? Нет, они работают, каждый день ходят на работу. Кем они работают? Инженерами на заводе «Звезда». Знаменитый завод То есть оборонный. Технари «Звезда». такие у вас Да. родители. А вас мама может за что-то сегодня поругать, например? Замечание сделать? Я думаю, что нет. Нет? Сегодня нет. Ну, не знаю. Ну, что ты без шапки ходишь? Ну, вот по таким мелочам может и сказать. Ну, про без шапки, наверное, не скажет. Но вы близки сегодня с мамой? Вы можете с ней проговорить какие-то свои вещи, поделиться чем-то там, не знаю, посоветоваться? Могу. Мама близкий человек, конечно, я поделюсь с ней. Это человек, единственный человек, который тебя не предаст. Он априори и, безусловно, тебя любит. А за что вы благодарны матери? Вот есть какие-то вещи, вы благодарны однажды и навсегда? Во-первых, может быть, это звучит банально, она подарила мне жизнь. Она была настойчива в моем воспитании. Она пронесла тот груз, который может пронести только мама, да, с ребенком, у которого есть характер и своя точка зрения на этот мир. А у ребенка всегда был характер? А у ребенка был характер, да. За что отцу благодарны? Вот есть вещи только папе. Папе, наверное, за то терпение и за ту настойчивость, которую тоже он проявил в моем воспитании, поскольку я уже говорила, что девочка с характером была. Что я вспоминаю, да, из детства? Он каждый день перед сном читал мне сказки. Он прочитал мне полностью книгу «Остров сокровищ». Сказки Афанасьева, толстая книга, я знала их наизусть. И приходя в садик, воспитатели усаживали меня перед детьми, и я рассказывала сказки. В общем-то, как делаю это сейчас. Вот это яркое воспоминание из детства. А вас не наказывали девочку с характером? Наказывали. Как? Могли по попе дать? Могли. В угол поставить? Могли. Не пустить гулять? Да, для на меня, улице? ну, хуже всего это вот лишение права сделать то, что для меня важно. Допустим, отказать мне пойти на тренировку на мою, да, или на какой-то вот творческий вечер, где меня все ждут и куда я очень хочу. Вот это самое большое наказание было. А вы рано сами стали мамой? Да, я после школы сразу вышла замуж и родила ребенка. Во сколько лет вы стали мамой? Почти 18 лет. А вы строгая мама были для своего ребенка? Я была разной мамой, в том числе и строгой, но в большей степени я, наверное, мама-друг, поскольку разница у нас с сыном невелика, но, скорее всего, не строгая. И зная свое детство, наверное, вы его меньше было запретов для Да. него. Наверное, это была моя ошибка. Знаете, всегда есть какая-то золотая середина. Где этот баланс? Наверное, сейчас людям проще, потому что появилась литература, информация, психологи, которые работают, да, если какие-то есть моменты, проблемы, и подскажут, как же правильно выйти из этой ситуации. Ведь всегда выход разный. Вот, поэтому... Молодая мама и взрослый сын. Есть взаимопонимание сегодня? Он может чем-то с вами поделиться, не знаю, посоветоваться, или вы с ним? Конечно. Полное взаимопонимание, и советуемся с друг другом, и рассказываем друг другу многое. То есть вы не только родные по крови, но и по духу? Можно так можно сказать? так сказать, что есть у нас какая-то духовная связь. Аврора, вас чаще всего видят в форме, что называется. Без формы ваш любимый стиль одежды какой?
Разный. Я постоянно в своем непостоянстве. Я могу и по-спортивному ходить, и быть в красивом платье, что называется. Ну, то есть в зависимости от места, ситуации. А вы можете от чего-то заплакать? Да, могу. Что, например, может вызвать ваши слезы? Да что угодно. Я человек сентиментальный в определенных ситуациях. Это может быть окончание интересного спектакля. И, например, вот рок-опера «Юнона и Авось». Я была 3 раза, и первый раз, когда я просмотрела, я просто рыдала, не знаю, от счастья, от умиления. Ну, это был просто дикий восторг какой-то, который я не могла сдержать. Вы смотрели в Ленкоме знаменитую ту версию, ленкомовскую? Я смотрела на сцене у нас в Владивостоке, когда они к нам приезжали. То есть разные бывают ситуации. Могу от радости, от горя, от чего угодно. Это же нормально, когда человек выражает свои эмоции, ну, естественно, не транслируя их всему миру, а их нужно просто выпустить из себя и очиститься. Говорят, что вы любите народные современные танцы, правда? Не совсем так. Я несколько лет, уже порядка 7 лет занимаюсь восточными танцами. Народные, восточные танцы народные, разных направлений. Да, мне это нравится. Это китайские, японские, вот Нет, эти танцы? это Восток, арабские танцы, арабские. Танцы. Прям танец живота? В том числе и танец живота. Ну, на самом деле, это бытует такое мнение, что если арабский танец, то это только танец живота. А на самом деле культура такая, что у них очень все деликатно, и даже закрытые костюмы есть. То есть там народностей много, направлений много, и танцуешь очень много разных стилей. А чем вас это привлекает? Что-то же привлекает? Какой-то изюм есть? Конечно. Во-первых, я люблю сцену. Я вам с самого начала сказала, что это, в общем-то, мое детство. Вот. Во-вторых, нравится заниматься. Почему? Потому что это развивает, во-первых, и координацию, слух. Во-вторых, это поддерживает твою память в хорошем состоянии. Профилактика, так сказать. Потому что запомнить движения, наложить их на музыку, сделать это красиво, а потом это все еще на конкурсе повторить в команде. Вот. Но это интересно. Это целый процесс, это целая жизнь, какая-то вот отдушина. Это то, что доставляет радость. Радость – наше все. Вы когда себя последний раз чувствовали счастливым человеком? Я, в общем-то, всегда счастливой себя чувствую. Если я начинаю себя чувствовать несчастливой, я сделаю все, чтобы вернуть себе это состояние счастья. Есть инструменты, которые я знаю. Ну, поделитесь секретом. Ну, во-первых, можно послушать хорошую музыку, которая тебя вдохновляет, которая тебя заряжает. Можно включить музыку и потанцевать. Можно просто погулять с собакой. Можно пойти в магазин элементарно, просто поглазеть, померить. Купить какую-нибудь девочкину радость и быть да, то есть радость, счастья. Я думаю, что главное уметь быть счастливым. Это тоже определенный дар. Не каждый человек это может. Вот, ну, видимо, мне просто повезло. Блиц-вопросы. Любимое время года? Зима-лето. Любимый цвет? Разные. Зеленый, красный, белый, желтый. Потрясающе. Женский ответ, гениальный. Любимый алкогольный напиток? Шампанское. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? В 16. Самое сексуальное место у мужчины? Лицо, наверное. Если бы вы попали на необитаемый остров, что бы вы взяли? 3 вещи. Нож, спички и емкость для воды. Потрясающе. И еще, милосердие или справедливость, что выберете? Тяжелый вопрос. Наверное, справедливость. И последний вопрос, Аврора. Вам чего хочется от этой единственной жизни? Мне хочется ее достойно прожить, оставить свой след на этом земле, приносить пользу людям и быть счастливой. Спасибо. Это была Аврора Римская. Мы говорили о самом главном и интересном – о жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.